А вы знали? Электрический угорь может вырабатывать энергию, способную зажечь 12 лампочек. Крысы могут смеяться, если их пощекотать. Крот может выкопать тоннель длиной в 300 метров за одну ночь. Из-за своей постоянной улыбки Квокка считается самым счастливым животным. Морские котики могут задерживать дыхание на 2 часа. Когда устрицам необходимо размножаться, они могут менять свой пол. Из всех млекопитающих горбатые киты издают самый громкий звук. Их можно услышать даже за 20 километров. У коал отпечатки пальцев похожи на человеческие. Еще больше интересных фактов в нашем телеграм-канале. Подписывайся.